привет, с вами Максим Гок. Сегодня я купил аккаунт за 100 рублей. Ну что, поехали, смотрим его начало здесь. Так, ну видно, он 7-й раунд. Он недавно, кажется, играл. О, серебряная, это серебряная штучка. Рамка у него нету. Что понятно, серебряная медаль у него. Так. Что у него тут есть? Ага. Союзником, кажется, играл хорошо. Но сейчас смотрим его профиль. Профиль у него нормальный. Так, он любит, кажется, играть только с калаша, вон видно. Союзники. Ой, союзники. Раньше как он был? Ну да, понятно. Сколько он играет? 36 часов. Ну, нормально за первый раз. Общие статистики. Он любит с ментовки, он играть с этого самое главное. Смотрим, что у него по этому. Первый раз. Ну, кто тут выиграл? Ну, конечно. Они выиграли. Он убил 8 раз. Ой. Смотрим его 19 голды, нормально. Смотрим его друзей. О, какой-то друг уже шел. Ну, много видно друзей. Настройки такие. Понятно. Сейчас мы заходим в вооружение. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Смотрим это раз, два, три. Ого, как у него офигенный канал. Так, смотрим, сколько это стоит. 2 голды. Мы окупились. Это 2 голды, даже 2 голды. Это так мало. Это 2 голды, да? Да. Это сколько стоит? 1 голду. Мы очень окупились. Это сколько даже голда? Нет? Нет, даже не голда. Это сколько стоит? Пистолет? 98 голды. Нормальная точка, может дешевая. Ну, это понятно. Это сколько пистолет? 1 голда. Мы очень окупились. Так, это... Ну... Что, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем пока!